Так, снял колесо, снимаю защиту. По идее написано в инструкции, по-моему, феном надо прогреть до 40 градусов, чтобы легче снимался. Так, бывает. Ничего страшного. От натуги. Это хороший признак. Пук-пук-пук, я Человек-паук. Пук-пук-пук, я Человек-паук. Пук-пук-пук, я Человек-паук. Пук-пук-пук, люби меня, я друг. Осталось героев на свете, лишь одни долботроли в сети. Хватит руководства, хватит бухать. Мир под угрозой, его надо спасать, детка. Спасибо, паучок. Сейчас все у нас идет по плану. Шуруповертом, наверное, все-таки сюда плохо подлезть. Ну, посмотрим. Ну, пошла сниматься. Есть. Сняли. Вот он, бак. Вот так выглядит. Закреплен так. Вот здесь вот насос снизу. Так, здесь еще насос. Один, значит, у нас идет на стеклоочиститель ветрового стекла, а один на омыватель фар. Я так предполагаю, на омыватель фар идет верхний, по идее. Сечение трубки гораздо больше. Ну, а на омыватель стеклоочистителя здесь идет трубка в 2 раза поменьше. Ну так, сейчас штекеры все это дело отсоединю. Шланчики отсоединю. Так, снимаем бачок. Значит, моторчики можно вытащить, насосы. Клеммы отключаем. Одну гайку откручиваем, вторую гайку откручиваем. И вот в этом месте один винт. Так, все отсоединили. Датчик уровня воды. Ну и теперь он должен вытащиться, по идее, из этого проема. Попробуем. Снятый моторчик с бачка стеклоомывателя. В принципе, я подключил плюс-минус. Моторчик вращается. Насос должен качать воду. Но отломан вот этот патрубок. Я что думаю, пока не заказывать такой моторчик, или пока идет заказ, я все-таки попробую сделать его. Приделаю вот этот штуцер сюда и поставлю на место. И попробую, как будет работать. Так, проведем испытание. Патрубок я приклеил. Сейчас попробуем. Воду опустим. Будет ли молотить. Так, включаю блок питания. Качает. Видно, да? Моторчик качает. Вон напряжение 4 вольта, 0,5 ампер. Добавили ампераж. 5 вольт, 1,5 ампера. Нормально крутит. Так, весь влился. Вот таким образом на месте я восстановил этот узел. Вот эта красная трубочка, это не просто трубочка, это специальная автомобильная. Высокие температуры, разные агрессивные среды, все это удерживает, при этом остается эластичной, силиконовой, мягкой. Здесь 2 штуцера склеено, и стяжечками я зафиксировал на всякий случай, хотя она и так плотно держится, но на всякий случай стяжками придавил к штуцерам.
Здесь все это просохнет, продую, почищу, одену обратно защиту арки и герметиком промажу, чтобы не попадал никуда, ни в какие стыки грязь. Сюда не забивалась в следующий раз. Так, эта линия должна у нас работать. Единственное, вот эти штуки еще, форсунки, я купил новые. Надо их подсоединить. Также через штуцера я подсоединю к трубкам. Но это будет в новой серии, скорее всего. Так, а здесь у нас идет... Здесь идет вот такой шланчик. И мне надо придумать, как там я на бампере эти шланчики соединю между собой переходничками. Это тоже в следующей серии. Так, садимся в машину и сейчас проверим работу стеклоомывателя. Бьет, нормально бьет. Потом отрегулируем направление. Но все прекрасно работает. Видео понравилось, ставим лайк, подписываемся. Переходим на главную страницу. Там много разного видео.